Если ты с семьей, с друзьями или целым коллективом в парк Онежское поморье соберешься на пикник, заруби себе где хочешь. Спички детям не игрушка, да и взрослым не забава, а тем более в лесу. Если правила простые, соблюдать ты не намерен, и разбрасываешь смело ты окурки и стекло, можешь быть собой доволен. Дело кончится пожаром. У зверей не станет дома, и они придут к тебе.